И снова жесть на СТО. Приехала тетя, говорит, при включении рециркуляции салона. Вот, сейчас вот на этом приборном щитке. Короче, нажимаем вот эти кнопочки, где регулировки. Например, вот эти вот. И в нем начинает скрипеть. Вот здесь вот. Сейчас покажу. Вот в этом механизме. И чтобы до него добраться, необходимо снять вообще все. Это Volkswagen Tiguan. Жесть полная. Полдня я снимал. Сейчас буду разбирать вот этот вот механизм, смазывать и ставить назад. Надеюсь, поможет.